Автор Константин Ушинский. «Ветер и солнце». Однажды солнце и ветер задумали спор. А кто сильнее? Долго думали они и решились помериться силами над путешественником. И сказал ветер: вот сейчас, солнце, смотри, сейчас я быстро с него сниму плащ. И начал дуть, что было мочи. Чем сильнее дул ветер, а путешественник больше закутывался в плащ. Ветер издевался над путешественником. Он лил дождь, он снегом его лепил. И потом ветер понял, что он не сможет снять с него плащ. И солнышко улыбнулось и вышло из-за туч. Она начинает согревать землю. И путешественник, полузамерзший путешественник, начинает скидывает плащ. А солнце говорит ветру: лаской и добротой можно сделать хорошо, чем злом. Вывод. Волшебная сказка Константина Ушинского «Ветер и солнце» учит нас делать добрые дела, неплохие, потому что там в сказке говорится, что нужно иметь ласку. Доброта побеждает зло.